Привет! С вами я, Игнат Лобанов. Сегодня я буду играть... ладно, пофиг. Сегодня я буду играть в новую игру. Вот, скачал я ее недавно. Это, можно сказать, не можно. А это взломка. Сейчас будем выводить сама. Давайте вот последняя карта вот сон. Или... Не, давайте вот на эту карту. Сейчас удочку поменяю. Погодите. Вот. Понимаете, туда сейчас поплавок побольше поставить. Сама была наличие. Кстати, катушка. Вот катушечка. А я удочку-то не ту поставил. Не та. Так, что за хрень? Давайте на эту удочку. Плавок сейчас возьмем. Такой вот большой. Вот. Крючок. Вот золотой вот этот. Наживку возьмем, печенку. Так вот. Леску поставим самую большую. Толстую точнее. И все. Давайте начинать. Сначала. Ой. Блин, вышел. Вот. Заходим. Так, смотрите. Сначала мы закормимся. Бум. И теперь смотрите. Так, вот. Опа. Ниточку. Давай есть. А где он эти? Пока есть. Они как... О, сам. Так. Все. Так, она почти не получится. Такая у нас рыбалочка. Давайте ждем, пока сом клюнет. Кстати, я могу еще на лодке. Но пока не буду. 24 метра. Ждем. Помотаем чуть-чуть. Погоди! Я сам такой. Понятно. Да, хорошо. Надо только мне 4 минуты. Поймай сейчас штуки 4. Да, хорошо.
Ну, хороший. Мне таких цельный рано. На 3. Ну, давайте возьмем, потом дадим. Уже на 27 закинул. Ну, игра-то у меня взломанная, так что пофиг. О, сейчас будет. Там чуть видно. Опа, есть. Тащу. Тоже хороший. Хороший. Сильный. Лицо надо кинуть. Нет. Боремся еще больше этот уже. Его не вытащить. Это тоже на 20-ку где-то можно. Как его вытащить этого? А катушку помощнее ставить. Как было 24 метра, так и осталось. Давайте кошку напомню сделаем. Полегче будет тащить. Потихонечку. Вот. Ай. Девять метров. Хороший. Вот это. О, 26. Возьмем. Плоть воды. Освободить плоть. Видео освободим. 26 нет. Давайте сейчас повернем на спиннинг.
О, давайте еще солодкий половим, короче. Такая у нас рыбалочка. Сейчас еще рыбину поймаем, может. И все. Ну, змея. Первый раз в этой игре солодкий ловлю. Сейчас поклевка будет. Так вот. Мгм, 25 метров. Опа. Хороший мимо. Да не мелочь. Еще быстро. Даже флексионную оставить. Что за фигня такая? То же самое. О, уголь. Сколько он весит? 95 грамм. Да, ну, за печенку стоить. Давайте половим на... на воблях. Так вот. Не, давайте половим лучше на печенку. Так, не до конца. Такая вот рыбалочка. Будет поклевка, я включу. Во, еще один сомик. Не, маленький вроде. Да, малюсенький. Даже не гнет ничего. Вот такой флексион. Ну, флексиончик пониже сделать. А не, хотя ведет. А. 2 раза у меня клевал. Хороший вроде. Да, хороший. Потому что есть. Спадай. 15 метров.
Интересно. Хороший. Ну, это тут просто не упирается, по-моему. $12 метров осталось. 4, 3, 2. Не, хороший. 8 килограмм. Возьмем. Давайте тогда, смотрите, что сделаем. Наживку поменяем. Блеснул. Опа. Ну куда? Ну сюда. Ну, сама еще поймем, короче. О, тащу. Окунем. Да. Нет, смотри. Да пошли. Мишка не нужен. Ну вот, всем пока. Ну сейчас посмотрим. Не, пока еще не пока. Завершить волну. Сначала смотрите, что это. Базар. 8 килограмм сколько. Мне деньги не прибавляются. У вас нет рыбы на продажу. Почему? Потому что она взломанная. Видите, мы не купили вот это удилище. Как оно выглядит? Движение.